Никит, ты сейчас сломаешь удочку. Егор. Зачем ты ее на себя мотаешь? Ты ее всю запутал. Все, уже нарыбачился. Зачем ты ее на себя мотаешь, скажи мне? Я тебе сказала мотать как. Сказал как? Держи вот здесь теперь леску. Подожди. Держи, я буду мотать. Зачем ты ее на себя мотаешь? Вот так вот. Ага. На себя не мотай.